Про театральний скандал у Білій церкві писали місцеві і всеукраїнські засоби масової інформації. Перед самим закриттям сезону півтора десятки працівників пишуть заяви на звільнення. Хтось передумує і забирає заяву. Але більшість продовжує висловлювати незгоду керівництву театру. Скажіть, ваше звільнення відбулося по якимось особистим причинам, чи все ж таки це сталося через якісь певні, напевно, важкі умови праці? Я відповідаю на цей питання. Но систематически нарушались наши права, как работников, так и человеческие. То есть э, есть куча но, которые постоянно нарушались. Это не оплата нашего ненормированного рабочего дня, это не оплата третьих вызовов. Я сейчас говорю про творческую часть, потому что непосредственно с ней связано. Да, и как руководитель над всей творческой частью, я могу сказать это очень четко. То есть актеры... Все, что прописано в трудовом договоре, что у нас есть в кул-договоре театра, постоянно нарушалось. Очень часто не давали суточные, когда люди выезжают больше, чем на 12 часов. Опять же, это прописано, это не выплачивается. Люди перерабатывают, иногда переработки достигают 47 часов, это не оплачивается. Третий вызов вообще такого понятия в нашем театре нет. И Вячеслав Валентинович его не приемлет. Это что касается творческой. Помимо этого, я являлась свидетелем неоднократно, то есть вот с технической частью, там еще гораздо сложнее все, потому что есть расписание, время, на которое они вызываются, и их время не табелируется так, как табелируется время актеров. То есть завтруг ведет э, подсчет часов э, по каждому дню. Технические же цеха просто вызываются на работу на определенное время, и до скольки они там работают, это никак не учитывается. Могу сказать про тех же там радистов, звукорежиссеров, художников по свету. Неоднократно лично я выставляла свет на спектакль, либо на какой-либо концерт. И репетиция может затянуться до двух ночи. Это когда в зале сижу я, со мной художник по свету и звукорежиссер. Мы работаем до двух ночи, до трех ночи иногда это никак не подсчитывается, никак не оплачивается. То есть все это на благотворительных началах, и люди осознанно на это шли. Я не могу сказать, что нас заставляли, то есть мы понимали, что нам надо сделать свою работу для того, чтобы продукт вышел качественный. Из-за большого проката спектаклей в репертуарном плане времени у нас оставалось только вот ночное. Мы это делали на своих началах, но опять же никак никто не поощрялся. И более того, как вы знаете, вот, то есть из-за чего возник сам скандал, мы получали еще и пошатки. Скажите, пожалуйста, а вот решение пойти в театр, написать заяву за властным бажанием, это было, как бы, ваше продуманное решение, или это вас подштовхнуло до этого? Ну давайте я, наверное, продолжу, мальчики добавят, если что. По большому счету постоянно было давление. То, о чем я вот только что сказала, что э, на нас ездили, мягко говоря, да э, любая любое наше слово против всегда сопровождалось ответной э, агрессивной реакцией со стороны Вячеслава Валентиновича. И это регулярно да массировалось, то есть нет уволю по статье, нет уничтожу. Нет, не согласны. И конкретно в этой ситуации ребята добавят, да, то есть, как. Это... Ну, запугивание идет разными способами. То есть, есть запугивание с помощью аттестации, запугивание за счет квартир, то есть по той причине, что я там оплачиваю квартиру, поэтому имею право, по его мнению, оскорблять, унижать и... Не давать возможности даже высказать свое мнение. То есть он часто на собрании говорил о том, что э, я такой же человек, как и вы, вы приходите ко мне в кабинет, говорите, что я не прав. Но если такое случалось, если человек высказывал свое мнение, на деле выходило, что он сразу считал, что этот человек бездарь, что человек не разбирается, если он не поддерживает его точку зрения. Э, и этот человек недостойно работать в этом театре радисты были вынуждены написать по собственному желанию, потому что когда возник конфликт, и радисты пришли, эм, написав заявление за, за, згоду за згоду историн. историн, да, спасибо, Вячеслав Алексеевич не принял эти заявления и сказал, пишите по собственному желанию. Питание до вас, как до артисти. Вам что театр дает велику кількість концертов в городе, поза межами места на территории Киевской области. І перепрацьовуєте, так? Чи якось вам, от, виконавцям, оплачувалися понад нормові години, чи також, як і технічним службам, нічого не Ну, Те, що кількість робочих часов часто перевалювало за норму, це несомненно. И э, концертная деятельность, как нам известно нашего театра, ну, далеко выходит за границу области и включает в себя очень много точек. Естественно, при таком рабочем графике у нас была умная переработка. И как ни странно, это естественно для нашего театра никак они не оплачивались и никогда. Э, да. И вот важный момент в этих переработках, в этих концертах, что часто э, Вячеслав Валентинович э, э, использовал свое положение руководителя и там, например, вызывал выходной для того, чтобы спеть на каких-то праздниках своих знакомых, родственников. И такая была ситуация, что в течение нескольких лет подряд актеры должны были на день рождения внучки директором развлекать его внучку в костюмах ее любимых героев сказочных вместе с радистом развлекать людей до 4 до ночи, до 5, пока они не повеселятся. Но как-то потом давались, выходные дни, по поводу, вот вы, выходных, да, по поводу вы, вы, вы. выходных дней, это тоже у нас был постоянный конфликт с Вячеславом Валентиновичем, лично мой с Вячеславом Валентиновичем, потому что очень часто театр вызывался, помимо этих ситуаций, театр вызывался по приказу в понедельник, ну, по рабочей необходимости, то есть тут спорить не будем, может быть какое-нибудь важное мероприятие, которое происходит в понедельник и театр обязан его отработать. Но это все хорошо. В чем нарушение? В том, что потом очень часто заставляли отдавать конкретно меня у всех завтрак да, то есть я не говорю про теперешнего, говорю про четыре завтрупа, которые за это время было, отдавать в приказном порядке. То есть если человек сегодня свободен, например, ну то есть каждый актер, мы, вы должны понимать, что каждый актер это подневольный человек в плане зависящий от расписания. То есть так, как ему выпишут расписание, так он и будет работать. Он не может повлиять на это. И если, например, сегодня он не нужен режиссерам, либо там хормейстерам, ну вот сегодня он не нужен, да, то есть сегодня для него работы нет. В принудительном порядке ему отдавался отгул. То есть когда человеку нужен отгул, у него его уже просто нет. ходять чутки, що працівників театру змушували брати участь у політичних акціях. Було таке? Я скажу конкретно, наприклад, про один випадок. Це непосередньо, коли В'ячеслав Валентинович балотувався. Це 2010 рік, так? Так, років тому. Uh, да, весь театр работал, опять же, на благотворительных началах, каждый может подтвердить, все они скакали, давали концерты во двориках города, uh, ну, абсолютно Был. бесплатно. Вячеслава Валентиновича, нашего нашего Да, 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 Це... то есть раздавая листовки. Я хочу для себя Киевский э, областный академичный музычно драматический театр – это государственная установка. Да. Профспилка как-то ступилась за вас? Петча вильны, печать конфликтов. Профсоюз это вообще отдельный вопрос. Это просто название. Да, это фактически просто слово, которое существует вот так вот. В сущности, она не занимается ни интересами актеров, не защищает их ни в какой из сфер работы Ну да, единственная функция у нас в театре профспилки это... Собирать деньги на застолье. Плюс, когда Она то будет поддерживать э -э В свое время, когда я сюда пришел, то мне при казном порядке нужно было оформить профсоюз, что я состою. Я спросил, зачем это? Ну, чтобы если тебя будут увольнять, либо там что еще, проспилка. В итоге я, ну, я как бы уже немножко понимал, что это такое и как она работает в данном театре, то я говорю, я не хочу, я не, не собираюсь. Мне даже жалко этих 50 гривен каждый месяц давать. Я говорю, зачем? Чтобы получить подарок на Новый год, который сладкий, я не ему, зачем он мне нужен? Даже Опять, отказываясь да. после вступать в процесс, ты сразу попадаешь в не и читал Вячеслав Инфорович. Мы поговорили про что-то такие земные, материальные, а теперь давайте трошки зачепим творчество. От, про репертуарну політику. Вас вона удовольствие в театрі? Чи можливо є якісь питання і чи впливає на формування репертуарної політики художня рада? Ну я отвечу на перше, що нас кожного щось то не устраивает. Ну, лично за себя скажу, что меня очень много чего не устраивает по репертуарному плану, который у нас есть. Потому что, как театр, на мое мнение, должен идти не за зрителем, а наоборот, за собой его вести, чтобы ну, показывать. А мы просто идем на поводу зрителя. У нас даже вот есть анкеты, где спрашиваются, что Но бы вы хотели. Здесь очень интересный момент, потому что часто Вячеслав Антиныч употребляет такую фразу на собраниях коллектива, просто говоря об этом, о том, как он видит театр. Для Вячеслава Антиновича цитата: театр это уровень рыбалки и охоты. То есть он так читает. Театр, по его мнению, театр должен существовать для того, чтобы развлекать, развлекать. зрителя. Театр, люди должны прийти вечером, сесть в кресло в театре, расслабиться и хохотать. Вот совет хоть это и консультативный орган, да, то есть его мнение, его задача советовать художественному руководителю. Но тем не менее, в нашем театре он не имеет никакого вообще никакого веса. Зачастую происходит либо давление изначально, то есть все уже до голосования на тот или иной вопрос знают очень четко политику художественного руководителя, и потом уже по мере своей совести, страха и так далее поднимают руки, либо в конце, может даже никого не предупреждая, решение меняется независимо от ну, да. голосования. Прокоментувати ситуацію, яка склалася в театрі Саксаганська, ми попросили Тараса Мазура, який відомий білоцерківському глядачеві, як режисер-постановник таких знаменитих вистав, як Шельменко, Денщик, Життя, Комак, «Поминальна молитва. Тарас, як ви можете сьогодні оцінити ту ситуацію, яка склалася в театрі? Якщо не використовувати ненормативну лесику, ситуація нездорова, ситуація, яка вказує на те, що... Театр хворіє, і театр має пройти певне морально-духовне очищення, на мій погляд. І, але до того йшло давно. І цей та ситуація, та ситуація яка виникла зараз, на мою думку, то наслідок достатньо довгого періоду, який назрівав і назрівав, нарізував. Поки монтувався сюжет художній керівник театру В'ячеслав Усков, все ж таки погодився дати свій коментар телефоном. Буде на всього п'ять чоловік. Бо причина по согласуванню сторон, так їм захотілося. Вот. Ну що ж, вот. я думаю, що вони об цьому вже жаліють, тому що к нам в театр сотни э, актеров и работников, которые мечтают о том, чтобы у нас работали. И мы уже сейчас, э, в этом сезоне, уже набрали 12 человек, 8 артистов балета, 3 драматических, 2 вокальных. Поэтому я думаю, что почему к нам идут в театр люди? Потому что в нашем театре самые лучшие социально бытовые условия. Театр снимает 68 квартир для и оплачивает их. У нас самая высокая зарплата, не учитывая национальные театры, среди театров Украины. У нас в два раза зарплата выше, чем учителя, чем медиков в нашем театре. Поэтому об этом знают на Украине, поэтому в нашем театре работать. Вот. Поэтому пять человек это э, в общем-то для нас не потеря, э, ну так судьба складывается. Вот. Придут новые и театры будут развиваться, вот, и в перспективе э, не будет у нас играть в летние старики. Я понял, спасибо Следующий вопрос. Скажите, отвечают ли в действительности слова уволенных людей про корпоративы и предвыборные агитации? Что я могу сказать? Вы знаете, что считать корпоративами? В принципе, я думаю, что я и 200 тысяч человек, работников театра, рады тому, что мы имеем такую возможность в январе месяце работать одновременно в четырех ресторанах, для того, чтобы обслужить э, мало обеспеченных на обедах, которые организовывает власть бесплатно. Точно так же бесплатно работаем мы. Я, наверное, театр, и я рад, что мы 23 февраля для ветеранов Великой Отечественной войны, для ветеранов сбройных в ресторане «Ротон», в Казахстан, вот я уже по, этому году работали. Я э, рад, и театр рад, потому что у нас есть возможность работать на каких-то профессиональных э, да, э, вот в декабре, там, в ноябре, я помню, проходят э, по раз э, инвалидам вот это я считаю что это очень и правильно и хорошо и меня э, в театре поддерживают потому что мы это благодельные концерты хотя они входят в, в, в работу артистов э, по поводу выборов да если бы театр участвовал в выборной кампании а если, если там касается меня то меня бы сразу сняли с гонки э, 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 мы участвуем на выборах и просим Бога, чтобы, Боже мой, чтобы были заказы на выборах. Вот в этом последний раз мы работали, к сожалению, в Белой Церкви вообще не работали, не было заказов никаких на выборах. Мы работали в Беретвиче, и там еще какой-то село под Беретвичем. Нам, нам, это оплачивают. И, мы, и мы, театр в непартийных в не всяких игр, мы э, организация, которая участвовать в выборах, как нанятая организация, точно есть как, как телевидение и все. Любая партия, любая организация может нас нанять, и мы там отработаем. Нас ну, в 2010 году нанимал нас Александр Олейник на это самое на проведение там праздников двора он это оплачивал и мы с удовольствием работали, еще было бы был, был, был больше таких заказов, тем было бы лучше. Спасибо большое, Вячеслав Валентинович, ну, В принципі, у мене все. До свидания. Спасибо. Спасибо. Ходять розмови про те, що працівники, які написали заяви, до сих пір офіційно не звільнені, але і попасти на свої робочі місця вони також не можуть. Не вірити? Дивіться самі. Здравствуйте. – Здравствуйте. Здравствуйте. – директор заповів вас пускати в театр хлопців. Не знаю. Він сказав, дав вам список, не пускати театр в можна. – Я розумію. Ну він нам сказав, що… – сповнив. Лишние вещи. Mm -hmm. Я не то, что от себя. Мы, он список, он там башню положил, сказал, что не пускать в театр. Mm -hmm. вот, пять человек. Пять человек, а в еще. Да. Там, это, Гаевская. Гаевская, Кулачков, Лозовый. И... Вот, Шина, Ламин. Вот, это пять человек, сказал, не пускать в театр. Mm -hmm. Основания он никакие Нет, не он сказал, что они уволены. І їх не пускають. А ми вже волі не з августа. У ну, нас документ 6 августа. Він сказав, що оце оце каже п'ять чоловік. Оце щоб ви в діатр не впускали. Всім на зміну нам дав, що це не пускати. Я не то, що я вас не хочу пустити, просто він сказав, що не пускати. Ну, а ви знаєте, як не пу припустиш, а відділу то наже ж є, скаже на якому ти типустила, коли я вам віщо сказав. Понімаєте я ладно. То ви вибачте вже так Тайна, сказати. Нічого, нічого. У справу саксаганців втрутилась прокуратура. Як пояснив заступник міського прокурора пан Агудалічев, зараз у театрі працює перевірка. До неї залучено спеціалістів з Державної інспекції праці. Ми будемо слідкувати за розвитком подій, а ви спостерігайте за цим на нашому каналі.